Это Апасха. Вот кто не может Апасху себе построить, вот. Да, там вон. Не, ты можешь греться, можешь это, видишь? Все прям это. Прям все, красота. Саша, что случилось? Давление. Давление? Да. Много видели, да? Ну, наверное. Я вижу. Да. Вот такая вот вещь. И видно, что пользуются постоянно. В принципе, отапливать тут не нужно практически. Тут холода нету как такового. Только если сильный ветер, так, чтобы сильно не выдувало, потому что стекла все, вон, смотри, не двойные, одинарные, все как-то не так, как у нас там холодно. Здесь нормально все. Ну, там красиво. Ну, вон. Ой, слушай, Мисков туда, вперед.